Город живет своей жизнью, все спокойно. Многие меня уверяли, что здесь не очень хорошо, но люди живут своей жизнью. Даже вчера сидели на летней террасе в кафе. Ничего, все улыбаются, собак прогуливают. Город живет. Все, жизнь продолжается. Думаю, это и правильно. Надо с улыбкой встречать все невзгоды. Продолжаем идти по Майдану. Вот чудовищные баррикады, где проходили многие здесь столкновения, были смерти. Все это страшно. Прекрасно. Был вот интересный памятник. Здесь повсюду, на каждом дереве рассказывается о лучшем человеке, погибшем здесь на Майдане. Двое человека убил снайпер. Эту вот башню убирают. Еще здесь полицейских, пожарные, прочие службы. Вот ее начинают разбирать. Может, это и, как говорится, все и к лучшему. А так в городе все спокойно. Все гуляют, магазины, как говорится, работают. И жизнь кипит. Ну, здесь очень сейчас жарко, кстати. Плюс 36. Что неожиданно для меня. Прям как в Алмате, как будто бы. Вот. Так что все прекрасно. Вчера прошли, кстати, съемки уже. Скоро ролик появится в сети, в интернете и на телевидении. На всех каналах в Казахстане. Все. Пока-пока.